Эта история произошла 1000 лет назад. Хранитель Юга выгнал аристократов. Хранитель Запада только обрел форму. А Хранитель Севера поселился среди лесных волков. Дыхание 4 ветров восстановило город свободы. Анему Архонт обратился к лидерству Южного Льва. Ведь рыцарь Львиный Клык не была признательна. Рыжеволосая девица недовольно сказала: «Нет времени на песни, у меня теперь много дел». Тогда Анему Архонт пошел к вожаку стаи и призвал его встать в строй и обуздать свою божественную природу. Предводитель волков прорычал: «Скажу это самому себе, неугомонный бард». Потеряв надежду, Анему Архонт обратился к первому из своих спутников, чтобы вместе сдуть снега и защитить свободные просторы своей земли. Но могучий дракон побоялся, что Анему Архонт будет помогать игрой на своей лире. Будь, наконец, посерьезнее, Барбатос.